Всем здрасте, с вами я, Ярик. Всем здрасте, с вами я, Ярик, и сегодня со мной Богдан. Поздоровайся. Друзья, ну давай строить корабль. Давай, я тебе скажу, как строить. Бери молоточек. Взял? Я уже строю. Я уже строю. Ну окей, давай, строй. Давай тоже помогай. Хорошо. Ты нос строй. А у тебя есть сиденье, кстати? Есть. Ну все, значит по одному. Все. Моторчика. У тебя что, есть моторчики? У меня один мотор есть. О, у меня тоже, кстати. Стойте, я к вам сейчас зайду. Все, я поставил моторчик. Че ты? Поставьте еще 200. Сейчас к нам Вадик еще может подключиться. Все, я уже подключился, у меня красный. Так, вот так. И всем привет, все, я уже подключился. Нам здесь так, сидите. Итак. Ага, сейчас. Ярик, смотри, где сиденье. Так, кто Ярик. поставит. Ага. Куда? Мое сиденье отойди. Это мое, Ярик, свое поставь. Так, я. Ярик, сядь, встань. Все, я. Поставьте еще 2 сиденья. Так, Богдан? Вади, Ярик, а вот сидеть. А? Вади, Ярик, встань, то есть. Да, я сяду, попробую. Сейчас, прицелюсь. Кто куда прыгнет. Стойте, у меня не работает. Так, ты где? Я вот... Подожди. Ярик, садись. Ярик, садись. Стойте! Все, погнали. Эй! Давай, Богдан, мы пока... Давай, пока ты там будешь разбираться, мы пока поплывем, хорошо? Стойте! Стой, Богдан! Я стоп. Так, вот, Я сейчас куплю 2 обычных шага. у Вадика не получилось зайти, поэтому мы одни. У меня вообще-то получилось зайти. Ну, у него не получилось к нам зайти. Какой-то блок. Так. Давай, Еще вот эту вот букву, конечно. Богдан, давай начинаем. Все, я отплывать нажимаю. Богдан, я отплываю. Давай. Все, да. Все. Ай, мы сразу же отлетели. Мы сразу же отлетели. Стой, назад лодку делай. Управляй ею. Как-нибудь. Лодка, ты где? Вылезай сиденья. Я выжил. Я умер. Я выжил. Ну давай, короче, умирать тут. Это вообще невозможно. Что-то забаговалось у нас. Ага. Главное, что все стало. Угу. Все. Да. Все, начинаю лодить. Подписчики, вы видите? Ярик, ты где? Давай, строй дальше. Хорошо. Давай что-нибудь нормально построим. Сейчас, подожди-ка, я еще куплю вот эту
него сундук обычный. Из него выпадают предметы. Богдан, уйди, пожалуйста. Спасибо. Так, я ставлю сюда сиденье. Вот. Давай будет один мотор. А? Я подожди-ка. Сиденье я уберу, сначала мотор поставлю. Богдан? А? А? А как ты купил эти блоки? А? Меню, там в меню зайди. Ага. Сундук есть. А, и купите, да, надо его? Все, я Да, за 15... обычный. Я купил за 15 золота. О, вот это мне тут попадало. И что выпадает? Ну, какая-то фигня, правда. Что? Дверь выпала какая-то. И железные Что в дверь? блоки выпали. Да. Вот так вот. Так, я... Все, дверь Я поставлена. поставил все сиденья. Все, я дверь поставил. Ой, Стой, ты как Вот поставил? я- Убери его. танкер Другую сторону, разрушился. Чё? Другую сторону дверь поставь. Да пусть так уже будет. Окей, тогда я так поставлю. Давай выставляй все свои блоки. И вот так. Ага. Богдан, я тоже ставлю свой этот... Ярик, давайте вы ко мне придете. Нет. Да почему? Ярик, Ой, выставляю все свои блоки. Ярик, смотри, как я поставил блоки. Молодец. Ярик, Мы продолжаем. Давай, Богдан, начинай. сейчас, подожди-ка. Вот так делаю. О, И блин! Ярик, Мой этот уплыл. Ты понял, как управлять? вообще здорово. Да? Во. Я-то понял, но у меня залагало-то. Ай! Спаси! Стой, Богдан! Назад! Да. Назад! Давай, Торчика. Стой! Предатель! Назад. Во предатель ты какой! Перебил, меня не поворачивает, он еле капот. Ярик, А, посмотри, как я ездю. Уи. это ты по воде ездишь? Богдан, Дрифтачила. это... Ну-ка, дай-ка я попробую. Богдан, что? ну-ка, дай-ка. Запускаем. У тебя там мотор остался. Убери сиденье, поставь, как я. Все. Давай, садись на мое место. Ну-ка, я хочу подрифтить. Ауч. Уи! Вообще. Сядь, пьяный гонщик. Ту-ту-ту-ту-ту. Гонщик нелегальный. Ты что назад едешь? Уи. Ладно, короче, давай строй. Все. Чай тоже поставлю свой. Поставь, как я, и все. Угу. Так. Норм. Какие вещи? Так, стоп, и еще один я смогу купить. Представь, мы на этом корабле найдем сокровища. А? Представь, мы на этом корабле найдем сокровища. А, ну да.
проще пушку найти. Погнали, аллилуйя. Сейчас. Давай, я сейчас начинаю отплыв, да. Я подожди. Все, поплыли. Тут-ту-ду-ду-ду, тут-ту-ду-ду-ду. Богдан, аккуратно на камень обратно. Назад, назад. Разворачивайся. Это хеликоптер. Аккуратно в камни не врезайся. I am дрифтмастер. Ты что сделал? Недоделанный ты дрифтмастер. I am дрифтмастер. Ага, конечно. Нам сюда? Аккуратно. Блин! Ой, это тут просто. Ты недоделанный дрифтмастер. I am дрифтмастер. Конечно. Тут-ту-ду-ду-ду, тут-ту-ду-ду-ду. Аккуратно. Ты что сделал? Что сделал, да? Я не... Ты... Да мы скоро так без корабля останемся с тобой. Ну тут, надеюсь, ты I am сможешь. дрифтмастер, не беспокойся. Не зря я дверь для защиты поставил. Ты недоделанный дрифтмастер. Да ё-моё, хватит нам ломать. Чё? Едь быстрей! Ты, короче, знаешь, без этого, без дура. Без мотора. Вы без мотора? Богдан, мы без... Да. Теперь я буду за рулем, понял? Ой, мы проезжаем. Мы проезжаем, смотри. Угу. Пока ты был дрифтмастером, у нас пол корабля разнесло. Ай, мальчик нелегальный. Конечно. Ай! Ты сейчас меня чуть не... Ты зараза. Мне в Чистое море повезло. Это бомбы. Тут бомбы. Ай! Нифига себе тут. Нет. Нет. Ай. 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 Я умер. Я тоже. Наверное, на полчаса задержит ролик. Ладно, друзья, для вас пойдет видео, пока мы сделаем 300 секунд. Да, мы сейчас будем делать супер корабль. Мы не вы... Вот мы тут. Так, да. О, все, мы поехали. Ой, ой, ой. Эй, Друзья, мы Вадик скоро улетел. мы находим... да А, ничего, пускай там подождите. побудет. Вадик, мы не можем подождать. Да это нечестно. Мы не можем подождать. Ну это нечестно. Вы вообще нечестно. Канал. Ясно. Ну какой вы нечестный. Сразу всем не понимаете. Блин, Ярик, ты говоришь, что я на тебя этих бревен собираю. Прости. Ё. Так, мы продолжаем. Давай, мы должны это пройти. Давай. Опа. Нет, давай, погнала. Блин, да что на все хватает?
Что с нами? Я умер. Ты куда делся? Я умер. Ты вылетел? Я умер. Ладно, подожди. Нет, я умер. О. Богдан. А я остался один. Вот это мне интересно. Я редки открываю, и мне выпадает, что прошу. Вот самое хорошее. Ай! Лук выпал. И Я, кнопка. я проиграл. Ничего. Новый корабль построен. Богдан, у меня есть шипы. И зачем? Ну, для защиты корабля. Давайте. Вам чем-то помочь? Вадик, давай мы с Яриком сами построим. А, стойте. Только сделайте 300, а не 1. Чтобы все поместились, а не только вы. У меня люк есть. Что-то непонятное мы строим. Ну да. Богдан, давай только теперь я буду на этот стоять. Управлять, то есть. А? Давайте каждый свой корабль построит и поплывет. Нет. Ну мы уже, Богдан, потратили все на один корабль. Все, до свидания, пацаны. А ты куда ушел? Сейчас, подождите, я сейчас пойду. Может, стулья поставим? Подожди. Надо как-то уметь держаться здесь. Вот так вот. Просто ставлю сюда вот такой вот шарики. Где шарики? Зачем два мотора? Где Что ты шарики? спросил, Вадик? Где шарики? У меня все предметы кончились, ну, кроме факела. Факел не нужен. Надо мне как-то здесь Все, удержать. поплыли, пацаны, все, поплыли, давайте, я жду. Сейчас, Богдан, я сделаю. Всё, я зашел в самое... А есть стулья? Че? Стулья! Стулья? Сейчас дам, Вадик. Вот, смотри. Где? Вот, садись. Где? Что это? Вот где я, Вадик сидит, Ярик, то есть. Ярик, Давай. все, садись на тот стул большой и погнали. Все. Вы готовы? А, давайте. Раз, Да. два, три. Два. Поплыли. Богдан, давай. Держи штурвал. Давай, мы сможем. Так, мы что-то не туда поехали, но сейчас Богдан вырулит. Давай.
Вот это у нас Ну, ковчег. друзья, мы уже не будем. Это у нас ковчег какой-то получился. Да, не, вот как. Да, вот, кстати, я разобрался с управлением, легко теперь управлять. Поздравляю. У нас какой-то большой ковчег. Да, блин, такой большой. Ковчег это то, на чем этот Иисус вроде перевозил зверей во время, точнее, все живое во время Великого потопа. Не знаю. Не знаю, это скорее не ковчег, а просто корабль. Наверное. Да. Да. Когда? Управляйте сообща. Так это Богдан управляет. А ты что делаешь? Я не управляю. Теперь ты управляй. Что ты не управляешь, Ярик? Подожди. Кто это делает? Куда ты? Подождите. Стоп. Богдан О, ты что делаешь? Не, Богдан, давай лучше ты, я не умею. Давай ты лучше управляй. А чё? Я не понял, как А чё управлять. вы не за шариков не... Так шарики улетели. Даша, вот ты сейчас разрушится. Алло, Богдан. Ярик, тихо, моя мама звонит, всё, тихо. Так, Богдан пока вышел. О, давайте поехали. Ну, он пока управляет. Ему просто позвонили, но он... Что это такое? Как ты управляешь? Это Богдан управляет сейчас. Дрифт недоделанный. Ой-ой. Только нет. Только не я. Ой, все. Ой-ой. Давай, сними снегу. Снегу. Ай. Давай, Ярик. Ой, Богдан вылетел. Богдан покинул штурвал. Ярик, все на твоих силах. Так нету больше этого. А, да. Мы теперь плывем вот так вот. Было число. Вот Богдан звонит. Да, Богдан? Так. Алло. Мы плывем дальше. Я без одной руки почему-то. Как? И правда. Слушайте, я сейчас... Кто нам? Хот-доги. Кстати, мы без мотора, вы в курсе? Да. В курсе. Ай, нам Ну, касается. оп, нам повезло, мы без мотора. Давай. Все. Ай. Я... Пацаны, давайте каждый попробует маленькую лодку и Я на нее умер. плывет. Нет. Да. Я да. Я с кем-то схвалю. Я не смог. А вот я Ну, давайте. Давай, Богдан, ты свою, я свою. А что эти сундучки дают? Не знаю. Вадик, ты свою строишь.
Каждый сам за себя. Возьму свой кол и ставлю вот сюда. Вы знаете, от первого лица вообще легко этот, как его делать? Строить? Да. Так, это не сюда. Стульчики ради опоры. Вот. Суды и это вот суды. И последний суды. Стол. Сюда. Теперь вот это. Стеклышко. Сюда. Я устанавливаю себе ракетницу. У тебя есть ракетница? Ну да. Я ее установил, если это ракетница и есть. Так, и штурвал сейчас установлю. Камень. Так, я хочу... Вперед. Мотор. За 45 золота. О, еще блоки. И еще один. У меня есть ракетница тоже. Какая, покажи. А? Чего, Богдан? А у меня ракетница не хочет стрелять почему-то. Это чей корабль? Это мой. А у тебя... О, я, кстати, посмотрите на мой, у меня он самый маленький. О, ну да, кстати. И Вот. посмотрите, что я сделал. Посмотрите. Посмотрите. Ну что, пацаны, водопады? Не-а. Нет, Богдан. Так, я сейчас буду делать дно для своего корабля. Вот, Богдан, смотри. Вот. Есть то, что включает двигатель и включает. Смотрите. Во! Моя ракетница. Покажи-ка. Ничего себе повезло. Я сейчас тоже накоплю, куплю ракетницу. Ну что, погнали? Нет. Давайте быстрее. Мы еще не сделали ничего. Все, я уже все сделал. Видите находки?
Чего? Прыгните на лодке. Нет, я еще ничего не сделал. А кто ты будешь водить? А? А как ты будешь водить? У меня вопрос. Ладно, короче, я в море отправляюсь. Так ты не сможешь. Вот что у меня есть еще. Что? Флаг. У меня маленький есть. Короче, погнали! У меня Стой! суперкар! Ну и вот, друзья, у меня уже готов мой суперкар. Давайте отключи. Все, я уже сделал свой. А это Вадика, Авто. а это уже Вадика. Ничего себе, смотри, что у Вадика. Ну да, нормальненький такой. А это у меня. Ярик, ты уже готов? А что вы там вместе? Так, а у меня уже он тоже готов. Посмотреть. Ну что, пацаны, вы готовы? Можно я посмотрю, что тут? Я сейчас обзор. Так, вот что у Вадика получилось. Вот что у Богдана получилось. А вот что у меня получилось. Ну, у меня он прям супер защищенный. Все, начали. Я самый быстрый. А почему моя развалилась? Потому что, наверное, они просто не Эй, посмотрели. почему? Скажите, пожалуйста. Мы не знаем. Да почему? У вас какой-то, блин, наклей есть. Вадик, мы честно не знаем. Вы читеры, не Мы, доделали. мы честно не знаем. Читаки. Да, что у меня маленький влазит в любое место. Да, у меня, кстати, тоже. Читаки. А у Вадика длинный. Не врежься, Богдан, давай. Читеры. Так, я уже 2 раза врезался. А я еще почти... А я еще ни разу не врезался. Да какой-то попкорн попал. Попкорн Лэнд. Попкорн Лейн. Ага. Я на каждом шагу врезаюсь. У меня сейчас Да-да-да, иду. Так, сейчас, Богдан. А, здесь вообще трудно. У меня минус мотор. Пацаны, я не знаю, но я как-то прохожу без мотора. Алло? Алло, я как-то без мотора прохожу. Без мотора? Так, я немного отходил. Даю. Че, разбился? А? Ай, в меня кто-то Ты че, стреляет. разбился? Да блин, у меня Я кто-то... попкорн Лэнд. Да, я в Попкорн Лэнд. Я уже к бомбы захватил. Я только на сиденье плыву. Что такое у тебя там? Я на сиденье плыву. А, все, я умер. А у меня больше нет.
Ну как? Все, я умер. А ты... А я больше не могу двигаться. Потому что у меня... Я покупаю опять редкий продукт, мне выпадает Ай, я ломаюсь ужасно. У меня просто... флаг выпал, как у тебя. Нет. Я сейчас еще один куплю. Пожалуйста, пушка, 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 пушка. Ух ты, у меня какое-то новое сиденье выпало. И дверь. М. Давайте строить. Так, давай. У меня уже вообще почти нету корабля. У меня даже сидушки нету, Богдан. Не повезло, тебе даже этого нету. Да, у меня только тут блоки стоят и все. Я не могу вообще сесть никуда. У меня просто тут блоки стоят и все. Ты Ну, друзья, пока я построю для вас почему-то для меня целая вечность. Нет, только не этот левел, пожалуйста. Давай быстрее, быстрее, пока не опустилась вода. Нет, нет. Ой. Ну. Так, у меня просто какая-то... У меня просто миллиметр остался моего плода. Это уже даже не корабль. Это уже какая-то деревяшка. Богдан, я прошел. Да. Нет, пожалуйста, не надо. Не надо, дядя. У меня весь ковчег, короче, сломался до единого блока. И ты плывешь? Нет. Я ушел. Я уже тут. Я сейчас буду строить еще раз ковчег свой. Что ты тут строишь? Нет. Новый ковчег. Надо его очень большим делать. Не, я наоборот думаю, что его надо делать маленьким для того, чтобы... Что такое? Идите бабулю зовут. Бронированный, чтобы он был. Чего? Надо его маленьким бронированным делать. Да. Так. Так. Теперь У надо... меня прикольный получается ковчег.
а я просто беру и обставляю свой ковчег всем чем угодно. Сюда. Во! Богдан, смотри, что я поставил. За тобой повторю идею. Ах ты крыса? Вот ты крыса? Все есть. А как ты так сделал, чтобы она у тебя прямо была? Повернул. Как? Просто. Мгм. Я его сейчас еще сильнее буду защищать. Богдан что-то отключился. Богдан отключился. Что это со мной? Не понял, я шкафчик строю. А, интернет нету. Ну ладно, давайте, короче, на этом заканчивать. Ну да, давайте ресет сделаем. Если сейчас это не восстановится, то я заканчиваю ролик. Ну-ка, сейчас я попробую зайти нормально. Короче, зайти у меня не получилось. Так что всем пока, всем до свидания.